11 марта. Ох, и грохочет там, ох, и грохочет. Это Горловка, вот там Донецк. По-моему, вот там грохочет сейчас. Друзья, холод собачий, -7. Да еще и с ветром. Друзья, холод собачий, еще с ветром, сосулька, все позамерзало. Ой, слава богу, с магазина пришла, хоть сирена это стихла. Я 11 марта. Ого, какая стайка. Вы это видите? Сколько птиц. Откуда они? Это голуби или что это? Это голуби или кто это? Или вороны? Или стрижи прилетели к нам? Стрижи прилетели. Весна. Стрижи, сколько их? Ой, целая стайка. Ой-ой-ой-ой, все небо в стрижах. Это хороший признак. На улице движуха такая. Никто никуда не торопится. Ой, ну прямо все небо в птицах. Это хорошо. Главное, чтобы не вороны. Как в той песне. Больно, мне больно. И кружатся над моей головой. Вороны, вороны, не дождетесь. Не дождетесь. Жизнь продолжается, все будет хорошо. Тут будут цвести каштаны через месяц. Апрель-май. Но я в мае тогда приехала. Сейчас у нас март, 11. Апрель-май, да, еще 2 месяца, конечно. И будут цвести каштаны. Весь бульвар будет зеленый, красивый. В феврале было 2 недельки очень таких теплых, комфортных. Сейчас что-то не камильфо. Ну, как говорят старые люди, должна норма быть. То есть свои 40 морозов природа возьмет. Я не знаю, как это объяснить. 40 дней или какие-то там среднегодовые параметры. Но пусть лучше сейчас все холода уже пройдут, чем потом, когда деревья зацветут. Обычно перед Пасхой еврейские кучки, там еще неделя может быть холодной. Будем ждать тепла. А вот эти деревья как подстрижены. Прям под балконами, которые... Оп, оп, верхушки посрезали, и они как высокие пенечки. Но ничего, они покроются зеленой кроной, и летом будет очень-очень красиво. 12 марта вечер. Ой, а что это там на небе? Я не знаю. Это не ракета летела к нам? Сейчас я вам покажу. Я не понимаю, что это. Где оно? Где оно? Вот. Вот это что это? Это что же такое? Я не знаю, что это.
Ракету сбили, тревогу у нас объявили. Что это за черный дым? Сейчас было два больших бабаха. Только где, я не поняла. 13 марта, утро. С этими звуками засыпаем и просыпаемся. Сегодня ночью в 10 часов так бабахнуло. И в соцсетях Святогорскую лавру обстреляли. Но это вообще немыслимо. Это немыслимо. Ничего святого. Сейчас смотрю ролик, как настоятель лавры рассказывает, как это произошло. И слышу, опять где-то бабахнуло 2 раза, потом еще раз. Уже близко где-то. Вот такое недоброе утро и ночь недобрая была. Холодно, морозно. Надо уходить от окна. Если сирена гудит, значит, в нашем направлении радары поймали выпущенные ракеты. А куда они прилетят, никто не знает. Утро уже, 10 часов 10 минут. Опять тревога. Уже сбилась со счету какая. Газ подвезли, пропан, очередь чумачечая. И туда, вот по дороге, вот она обычно очередь вот туда, до самого отеля, до самой той улицы. Опять гудит. Ну какая ж нервная система это выдержит? Еще и написали всем в убежище. Я мамочке даже не говорю. Она не слышит ее. Пусть ей хоть будет поспокойнее, а то я уже неспокойна. Где-то летит ракета. Куда? Непонятно. На все воля Божья. Господи, спаси и сохрани. Святогорскую лавру сегодня прилетела. Это же вообще ничего святого не осталось. Хай Бог милует. И сегодня уже сбилась со счету. Какая это сирена, тревога. Ой, а там что горит? Господи. Неужели прилетело что-то? Так хочется весны, тепла, добра и мира. И тут что-то горит с этой стороны тоже. А что это? Блин. Это что-то совсем близко. А очередь. Закончился газ, это за газом стоят, но машины не уезжают, потому что ждут, сказали, привезут через 3-4 часа еще. И все вот стоят в ожидании. Очень длинная очередь, вот туда, до конца улицы. Вот туда очень длинная очередь. Блин. И холодно, солнце, и холодно. Что ж там говорит, да? Надо в соцсетях глянуть. Может, это подготовка к посевной, как я, не знаю, когда выжигают траву. И потому что о плохом не хочется думать, что там прилетело что-то. Нафиг. Заправка. Целый день там были машины.
И поуезжали. Комендантский час уже 6:15 вечера. 18:15. С заправки уезжают. Там газ, пропан. Вот и еще один день прошел. Понедельник, 14. Опять что-то к нам летит. Всю ночь сирены были. Такое небо красивое. Неужели оттуда что-то прилетит? Понедельник, 14. Шел 18-й день войны. Ракета летит 3 минуты. Это время для того, чтобы мы успели спрятаться в убежище. У меня мама спит и ничего не слышит. Я не буду будить ее. Мама спит, она устала, но и я шуметь не стала. Я тихонько посижу и от окошка отойду. Опасно. На заправке очередь. Люди уехали вчера только в комендантский час. И сегодня опять такая очередь. В воздухе какой-то запах, не знаю, как пахнет порох, но это точно пахнет не дымом костра. Где-то бахкает, только там.